Ты пробовал уже все, а кашель не проходит, горло дерешь, не знаешь, как его избавиться. Просто возьми светлого пива, налей стаканчик пива. Нам нужно его подогреть, но не доводи его до кипения, просто нагрей. После того, как мы его нагрели, нагрей молочка, полстаканчика, полкружечки. И смешиваем пиво вместе с молоком. Молочко нужно брать лучше жирное, покрепче жирности. Тоже подогрей его. После этого, если у тебя нет аллергии на мед, любишь мед, можешь добавить. Я добавляю сливочное масло. Оно должно растать. Есть имбирь, корица. Если вы любите, добавляем для усиления эффекта немножечко, буквально чуть-чуть имбиря. Все хорошенечко перемешиваем, медленными можно пить глоточками, и через 10-15 минут ты почувствуешь, как обволочет твое горло, уже горло не будет пекти, не будет так болеть, и кашель уже будет уходить. Пей напиток перед сном, на утро проснешься, ни кашля у тебя уже не будет. Бери в сохранение, пользуйся и поделись видео этим с друзьями.